Хайпэт, с вами Ксюша. Это сегодня я заболела. Поэтому я и так долго не снимала видео и даже не переодевалась с того момента, как я снимала то видео. Да. И сегодня будет видео, что в моей сумке. Это сумка не для учебы, это портфель. Для того, чтобы я, не знаю, там, к кому-то в гости ходила или еще что-то. В общем, сейчас я вам покажу, что в нем. Первое, что в нем есть, это ручка Smile. Эту ручку Smile я покупала где-то за 84 рубля в магазине заодно, кому интересно. Следующее, что у меня лежит в моей сумке или рюкзаке, это мои наушники. Они, конечно, не работают, но все же. Это наушники, не знаю, возможно, тут их кошка где-то перегрызла. Что есть в моем портфеле, это вот такой вот кошелек. Ё-моё. Следующее, что есть в моем портфеле, это кошелек. Кошелек у меня в виде такого вот, не знаю, жирафика. Мне его подарила моя сестра. Я вам показываю, что именно внутри, не в каких-то карманах. Это будет в конце, что как бы в этих вот карманчиках. Еще что есть тут, это пенал. Пенал с Monster High, он очень старый, еще где-то 6 лет. В нем лежит вот такая вот фиолетовая ручка. Да, кстати, нам в школе разрешают писать фиолетовой ручкой, синей. Но это просто так. Лежит это карандаш. Карандаш вот такой розовый. Также тут есть ластик, который стирает ручку, и карандаш, это мне всегда нужно. И также тут есть такие вот стикеры на всякий случай. Вообще, это блокнот с котиками. В этом блокноте я записываю свои идеи для видео, какие-то сценарии и всякие, короче, штуки, которые мне нужны. Этот блокнот я покупала в школьнике. Следующее, что там есть, это мои очки. Кто не знает, да, я ношу очки, но очень редко. Сейчас вам покажу, как они на мне смотрятся. Вот так на меня смотрятся эти очки. Эти очки у меня появились со 2 класса. Я сейчас прихожу в 3, кто не знал. И да, кстати, у меня очень такие волосы почему-то стали пушистые. И челка тоже стала такая. Следующее, что там лежит, это телефон. Да, вот такой у него чехол. И смс-ки прошли. Это вот такой вот телефон. Вот такой. Стоил, кто не знает, 5000. Всего лишь 5000. Итак, ребята, мы сейчас с вами переходим к вот этому вот кармашку. В этом кармашке лежала моя гигиеническая помада, так как у меня очень часто трескаются губы, они у меня очень часто засыхают. Тут у меня есть клубничная помада. Ну чё? И так сухие губы, я ж болею. Теперь мы с вами переходим к вот этим вот кармашкам. Таким вот маленьким боковым кармашком. В боковом кармашке лежит мой спиннер. Мой спиннер тут лежит. У меня также есть второй спиннер. У меня есть 2 спиннера. Один розовый, а другой синий. Кто хочет сравнения спиннера, давайте наберем под этим видео 2 лайка. Следующий боковой кармашек. И сейчас вам покажу, что в нем. И в этом боковом кармашке лежит жвачка. Простая жвачка. Чё, в всякий случай. Это было все, что есть в моем рюкзаке. Вот, он пустой, ребят, я его не вру, он пустой. В общем, всем спасибо за просмотр, поставьте пальчик вверх, подпишитесь на мой канал, мне будет очень приятно. Также не забудьте нажать на колокольчик, который находится рядом с кнопкой подписаться, так вы будете узнавать первым о моих новых видео. Всем пока!